Toi, pour le vin, c'est un vin de Bourgogne. Hein. De toute façon, Bah oui, Bourgogne. Ouais, ça y est. Bonjour. Bonjour. Bonjour tout le monde. Всем привет. Bonjour, привет, привет. Bienvenue chez Доми и Веро. Oui. Добро пожаловать к Доминику и Веронике на утренний мастер-класс. Это у нас уже какая-то такая традиция стала. Как слышно нас? Как видно? Все ли нормально со связью? И спасибо за ваши сердца. J'espère que tout le monde a bien dormi. Все хорошо спали, Доминик волнуется. Nous, on a bien dormi. Bonjour, de Bonjour. Saint-Quentin de l'Est. Saint-Quentin, dans l'Aisne, d'accord, ok. Ça va? Ouais, ça va, ça va. Ça va bien. Ну что, все присоединяются к нам. Наверное, введем в курс. Сегодня мы готовим с вами в прямом эфире бœuf bourguignon. Это говядина в бургундском вине. И нам обязательно нужно говядину и, конечно же, бургундское вино. Ну, конечно, вы можете его заменить любым красным вином, в принципе. Итак, слышно все нормально? Приступаем к готовке. Le bœuf bourguignon, quand même, faut le rappeler, ma chérie, quand même, c'est que c'est un plat traditionnel français. Это традиционное французское блюдо, которое c'était le nez de Bourgogne, je pense. Bah non, pas spécialement, c'est pas parce que non, bah non, parce que c'est pas parce qu'il y a du vin de Bourgogne dedans que c'est du Bourgogne. Я думала, что оно все-таки родилось у нас, это блюдо в Бургундии. Нет, вы же говорите, нет, это не специальное вино в Бургундии, но бургундское вино как раз используется. Ouais, c'est parce que c'est à cause du vin. Parce que quand on fait notre côte à la bordelaise avec du Bordeaux. Когда мы делаем антрикот по-бордоски, да, то есть мы используем вино именно Бордо. Alors. Bon, окей. S'il n'y avait pas de Bourgogne, on peut faire du Bordeaux, il n'y a pas de problème, du vin rouge. Да, красное вино вы можете использовать любое. Итак, погнали. Ok, ça marche. Bon alors, t'es parti? Oui. Alors donc on va commencer par dans les ustensiles. On a donc une marmite déjà. Мы опять берем с вами для приготовления большую кастрюлю. Voilà, nous avons pris 2 kilos de bœuf bourguignon. У нас 2 килограмма говядины специально, которая идет для говядины по-бургундски. Plutôt maigre, hein, en fait, pas trop de gras. Не очень много жира, но в то же время оно не должно быть вот прям мясо-мясо, да, то есть, потому что если у вас не будет какой-то прожилки, да, то есть, ну, оно будет очень сухим. Bon, il faut un petit peu. Nous avons donc des lardons, d'accord? У нас лардон, это бекончик. On a 250 grammes de lardons. Где-то 250 грамм. Il y a de l'huile d'olive, ça j'en rajouterai un. Оливковое масло, но он чуть-чуть его добавляет. Je mettrai un petit peu. Poivre, sel. Перец, соль. Voilà. Bouquet garni. Букет гарни – это тмин, лаврушка, да, то есть, ну, представляете, что это такое. 100 grammes de beurre. 100, oui. 100 граммов масла. D'accord. 2 carottes. 2 морковки, он уже ее порезал, в принципе, все очистил. Faut pas couper trop fin, parce que sinon elles vont être trop cuites. Нельзя ее резать очень-очень мелко, потому что иначе потом она будет очень сильно приготовленная. Alors évidemment, tous les ingrédients qui sont là, c'est pour 2 kilos de viande. S'il y a 1 kilo, faut diviser par 2. Все ингредиенты, которые сейчас мы вам представляем, это для 2 килограммов мяса, из расчета 2 килограмма мяса. В принципе, если у вас меньше мяса, вы просто делите ингредиенты на 2. Sauf pour le vin. Sauf pour le vin, parce que le vin, il va falloir noyer la viande. Вино, в принципе, идет практически всегда целая бутылка, потому что оно должно быть полностью в вине. Voilà. On a ensuite 4 cuillères à soupe de farine. 4 столовых ложки у нас муки. Là, j'ai mis 2 gros oignons. 2 больших лука. D'accord. J'ai donc mis 400 grammes, j'ai mis 600 grammes de champignons. Почти 600 граммов здесь у нас баночных шампиньонов. Ça peut être des morceaux, ça peut en morceaux. Но вы можете добавить, в принципе, и свежие грибы. Et un petit peu de moutarde. Немножко горчицы.
Et ne pas oublier une gousse d'ail. И вот такой вот маленький чесночок. Voilà, donc la préparation, c'est pas long, en fait, c'est pas très long. В принципе, сама готовка не такая долгая. Donc, alors nous allons passer à l'étape donc de la. Donc j'ai tout préparé. Hein. La viande, à préparer la viande quand même, on va dire des morceaux de 4 cm par 4 cm, hein, pas plus. 4 сантиметра на 4 сантиметра кусочек мяса должен быть у вас. Donc là, on va donc allumer notre gaz. Мы зажигаем плиту. Voilà, on va donc mettre dedans. Tu as mis d'autres. De quoi? Ah, j'ai mis l'autre là-bas, pardon. Ouais. C'est pas bon, voilà. Всем привет, кто Voilà. присоединяется. Donc, je vais donc récupérer la cuillère en bois. Alors moi, ce que je fais, c'est ce que j'ai dit, je vais mettre une petite... un tout petit peu d'huile dedans. Он немножко добавил оливкового масла. C'est de l'huile d'olive, hein. De l'huile d'olive. Je vais mettre comme ça. Je vais mettre le beurre, voilà. И после этого он добавил обычное масло. D'accord, voilà. Voilà, on va Привет, attendre un petit привет. peu. Voilà, voilà. Oh, c'est rapide à faire, hein. Donc c'est vrai, c'est pas Mais très après, long. il faut Après, quand il faut même... faire mijoter. Alors, faut rappeler quand même une petite chose, c'est que toutes les viandes à sauce, que ce soit pour le bœuf bourguignon ou que ce soit pour la blanquette, pour le sauté de veau, quand c'est réchauffé, c'est meilleur. Нужно помнить одну вещь, что когда мы готовим мясо с вами, будь то телятина там, в сливочном соусе, там, говядина в бургундском вине, чем вы больше разогреваете ее, тем оно лучше становится, потому что оно должно в любом случае пропитаться этим соусом, да, то есть, и, конечно же, мы сейчас это приготовим с вами в прямом эфире, но в любом случае это должно немножко постоять, пропитаться, немножко потушиться. Donc, alors, ce que je fais... Oui. Les moules étaient vraiment... C'était excellent hier. Пучочек в миске, ça c'est le... Это букет гарни. Это тмин и это лаврушка. У нас вот таким образом это продается. В принципе, у нас в саду есть своя лаврушка. То есть мы можем ее, в принципе, добавлять свежую. Ну вот у нас начало масло уже растапливаться, и мы добавляем туда наше мясо. Voilà. Toute la viande est donc déjà passée dedans. Видите, мясо у нас все уместилось. Là, ce que je vais faire, c'est que je vais les faire, je vais pas les faire dorer pour l'instant. Je vais les retourner, d'accord, de façon à ce qu'elles soient saisies. Оно должно быть чуть-чуть у нас обжаренное, то есть еще, там, скажем так, не до супер там золотистого цвета. Après, je vais rajouter les oignons dedans. И после этого он добавит туда лук. То есть он сейчас будет его переворачивать. Comme ça. Un petit peu de gras, mais il faut du gras quand même. Hein. Un peu, Ну, немножко нужно, чтобы мясо было чуть-чуть жирком, потому что иначе оно будет очень сухим. Parce que le gras, quand il va fondre, il va ramener du goût quand même à la viande. Потому Et что elle sera plus moelleuse. когда жир тает, он добавляет вкусу мяса, и мясо становится более мягким. Вот получается. Всем привет, кто присоединяется. Мы с вами готовим сегодня говядину в бургундском вине. Почему-то у меня не получается закрепить тему.
Comme ça, les morceaux vont bien saisir de chaque côté. Parfait. Видите, буквально чуть-чуть мясо прихватилось, он его поворачивает сразу. Voilà. Bon, évidemment, quand nous avons 800 grammes de viande, dans une marmite comme ça, c'est quand même beaucoup plus simple qu'avec 2 kilos. Когда у нас 1 килограмм мяса, это действительно легче делать, чем 2 килограмма мяса. Bon. Maintenant, nous allons mettre donc... Теперь мы добавляем сюда Alors, les лук. oignons, je les ai émincés, en fait. Посмотрите, насколько он порезал лук, то есть вот merci. такими вот дольками. Voilà. Hop, on met tous les oignons dedans, déjà. Voilà. И мы начинаем это перемешивать. Et là, on va pouvoir Ça commencer mélanger, à mélanger de façon à ce que les oignons puissent cuire en même temps que la viande. Alors, pourquoi j'ai pas fait roussir les oignons avant, cuire les oignons parce que je trouve que l'oignon va dégager beaucoup plus d'arômes quand il va cuire avec la viande qu'avant. А почему он вначале не положил лук, а именно положил мясо? Потому что он считает, что если он лук вначале поджарит, то он потеряет быстрее свой аромат, а так в мясе он оставит этот аромат. Voilà. Ça sent bon. Maintenant, Очень вкусно пахнет уже. je vais rajouter donc mes tous les Теперь lardons. он добавляет бекончик. Tous les lardons. Et là, encore une fois, je vais mélanger encore une fois. И опять он это все перемешивает. Je mélange tout ça. Bon, c'est simple, c'est une recette qui est très simple. Hein, donc, Это, в принципе, очень легкий рецепт. Есть более сложные рецепты приготовления бургиньона. И, в принципе, скажем так, раньше у меня муж готовил говядину в бургундском вине. Он замачивал ее в вине буквально на ночь оставлял. Voilà. Мы закрываем это крышкой. Donc là, je couvre un petit peu, d'accord. Voilà. Je vais mettre ça convenablement, voilà. Je vais attendre un petit peu que tout ça, ça cuit. Ça va pas durer longtemps. On va attendre 5 minutes, à peu près. Мы подождем где-то минут 5. Да. То есть у нас достаточно большой огонь. Voilà. Ouais, faut assez à feu vif, hein. À feu vif, hein. D'accord. On va parler un petit peu, si tu veux bien, du Bourgogne, parce Ouais. que c'est un petit peu notre... voilà. Да, бургундское вино. Вообще у меня, когда я пошла сегодня в КАФ брать вино, у меня была проблема выбора, потому что поняла, что у нас вина для готовки практически все закончилось. У меня был выбор между Кюве Престиж 2017 года, либо виноградники старые 2014 года. Ну и вот потом я нашла бутылочку Ронси 2017 Alors, comme года. d'habitude, hein, on va faire chouchoute, hein, aussi relativement tôt. Il est quelle heure? Ouais, il est 11h, hein, donc c'est juste pour vous montrer, voilà, juste ça simplement, voilà, d'accord. Voilà, la couleur. Tu peux Бургундское montrer la вино couleur? очень, видите, очень красивого цвета. Regarde la couleur. On va se mettre à la lumière, si tu Ouais. veux bien, regarde. On va se mettre à la lumière, voilà, regarde. Et la couleur du vin. Посмотрите, какая красота. М? Вот. Вообще Это оно большой не пласт, очень да. тонинное. Да, то есть можно, конечно, красивую фотографию сделать, но я не Une могу. très belle photo. Voilà. Hein? Je peux pas. Je peux pas. Ah oui, avec le Je peux tirage, pas. je peux pas. Par contre, moi, ce que je peux faire, c'est le déguster à votre place. Он говорит, я могу продегустировать на вашем месте. Mais tu sens pas avant. C'est très bon. М. Excellent. C'est même dommage d'ailleurs de faire la cuisine. Он avec говорит, du это vin comme ça. очень говорит, печально, что мы делаем кухню, готовим именно с этим вином, когда его нужно пить. Alors on peut se rendre compte quand même que c'est en train de cuire, hein, d'accord, voilà, tout simplement. Voilà, tout est en train de cuire là-dedans. Voilà, les oignons commencent. Pourquoi? Parce que les oignons, si j'avais fait cuire les oignons avant, voilà, je vais expliquer. Si j'avais fait cuire les oignons avant, j'aurais pu mettre le beurre et l'huile et mettre les oignons à blanchir. То есть вообще он мог положить масло, да, то есть и сразу же положить лук и немножко его обесцветить. Donc si après je rajoute ma viande, mes oignons ils vont brûler, enfin ils vont roussir. Но когда он добавил бы мясо,
то в любом случае уже лук перестал бы быть такого цвета, и он уже больше бы становился более поджаренным. Ah oui, et donc après, ça va ramener un goût d'oignon Вот, и уже был бы вкус именно лука поджаренного, а он это не любит, поэтому он предпочитает делать именно так. Voilà. Bon, une fois que la viande, elle est cuite partout, on dit bien cuite et pas cuite, elle est un petit peu. Как только мы видим, что мясо у нас поджарилось. Vous voyez, on n'a pas mis d'eau dedans, mais déjà les oignons. Мы, видите, не добавляли воды сюда, да, то есть мы не добавляли еще вина, но мы видим уже, что в принципе достаточно жидкости выделилось. C'est les oignons et c'est également les lardons avec la graisse. Это уже бекон с луком и чуть-чуть мяса дали вот такую жидкость. Alors maintenant, j'ai donc mes champignons. Je les ai j'ai donc égoutter, il n'y a pas de jus du tout. Он из банок шампиньонов он вылил всю воду. Видите, он водичку, то, что даже осталось, он ее не берет, он только шампиньоны добавляет. Encore une fois. И опять мы это все перемешиваем. Ça peut être des champignons frais, hein, donc on a pris des champignons en boîte. То есть напомню вам, что в принципе могут быть шампиньоны свежие. Bon, déjà là on voit quand même que ça commence à devenir un peu sympa, d'accord. Déjà écrit que c'est très appétissant. Et, à cette étape. Et la personne qui est mais je me liche la babine déjà. Alors maintenant on va donc y rajouter la farine, d'accord. Et теперь мы добавляем муку. Voilà. On va saupoudrer de farine tout ça. Немножко припудрим наше мясо. Et là on va tout tourner maintenant. И опять мы все перемешиваем. Et vous allez voir que là il y a un peu de jus dedans qui va devenir un peu plus épais, ce qui est normal d'ailleurs. И тот сок, который у нас был выделен, он уже начнет густеть. Voilà. Jusque là, c'est pas mal hein, déjà. Hein, ça prend déjà un peu tournure tout ça. On voit que la farine a commencé à épaissir. Voilà. Et maintenant, on va donc y rajouter le vin. И теперь мы добавляем самое главное, это вино. Voilà. Comme j'ai dit, il faut recouvrir la viande. Hein. То есть нужно, чтобы полностью было у нас покрыто мясо. Voilà. Vous voyez, moi j'ai mis 75 centilitres pour 75 centilitres pour qu'est-ce que tu veux? Non mais regardez, c'est bon. 75 centilitres. Donc là, je vais tourner de façon à récupérer un peu les sucres dans le fond. Alors, je vais peut-être pas avoir assez de vin. C'est pas grave. Vous pouvez rajouter, vous compléter avec de l'eau en fait. Если у вас недостаточно вина получилось, то есть можно в принципе немножко добавить воды. Ничего страшного. Je vais rajouter tout de suite. Alors, ça c'est mon petit truc à moi. Il n'y a pas d'obligation. Небольшой секрет от Доминика. Он всегда добавляет ложку горчицы, но это не обязательно. То есть, если вы не особо любите горчицу, j'aime bien, ça va relever un petit peu la viande. Je trouve que c'est pas mal. Просто немножко добавляет вот эту остроту небольшую. Une cuillère, on va dire une cuillère à soupe pour 2 kilos. Hein, на 2 килограмма он добавляет ложку, суповую ложку. Oh, c'est de la moutarde forte. Hein. Это горчица именно такая сильная. Вот, это оригиналь дижонская у нас, но не зерновая. On voit quand même que là c'est un peu rouge, donc on approche quand même pas mal du bourguignon là. Maintenant on va donc rajouter les carottes, hein, si vous reste pas les carottes. Et теперь мы добавляем с вами морковку. Voilà les carottes, tac, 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 tac. On met ça dedans, on mélange tout de façon à ce que les carottes aient bien intégré la viande. Voilà. Jusque là c'est pas mal du tout. Il nous reste encore 2 petites choses à faire, il va falloir saler et poivrer. У нас останется соль и перец. Alors, on peut saler, hein, donc faites attention de ne pas trop saler quand même. В принципе, мы можем уже посолить, но... Il vaut mieux rajouter après. Смотрите, не пересолите, лучше оставить недосоленым и посолить чуть позже. Et on va donc poivrer également. Chouchou. Ok, voilà. Voilà, bon, à cette étape-là, on a terminé. Alors, une chose importante, c'est que, je ne sais pas si en Russie, il y a des cocottes minutées, des cocottes, c'est sous pression, où on sert, Есть, да, ça existe. Вообще, я так думаю, что, в принципе, как и у нас, у вас есть, у многих, во всяком, знаю, что есть такие, как кокот минют, это как термокастрюли, да, то есть, вот он, видите, он добавил чуть-чуть водички.
Voilà, moi je rajoute de l'eau. которые под давлением, да, то есть помогают быстрее приготовить блюдо. Alors, après ça, c'est très simple. Il n'y a plus rien à faire. То есть можно его использовать. Il n'y a plus rien à faire. Il faut simplement couvrir, d'accord? То есть после того, как мы сделали с вами все ингредиенты, поместили с вами в эту кастрюлю, то есть практически нам ничего не остается делать. Ça commence à être très très bon. Alors moi je mets sur le petit feu en fait. Он его ставит на маленький огонь, переставляет. Pas celui-là, il est bloqué, là, voilà. On se fait comme ça, donc voilà. Voilà. Et là je vais mettre à feu doux, on va dire à feu doux, d'accord? То есть прям маленький-маленький огонечек. À feu doux comme ça. Прям совсем маленькую Et là, горелку. comme ça. Вот, и je vais donc le переставляем и couvrir. закрываем ее. Il faut laisser cuire environ, on va dire, de 60 minutes. Где-то час нужно будет на маленьком огне оставить его готовиться. Alors, il faut quand même savoir que là, je l'ai préparé, on va pas manger ça aujourd'hui. То есть, вот нужно, главное знать, что вот он сейчас его приготовил, но мы не будем его кушать сегодня. Parce qu'on va la faire cuire. Une fois que ma viande, elle est cuite, demain midi, je vais juste la faire réchauffer. Вот как только оно приготовится, то есть après 60 minutes, tu coupes, tu laisses, tu coupes. Okay. Non, il faut regarder, je vais expliquer après, voir comment la viande est cuite. То есть, там, когда у вас мясо готово, да, то есть вы его, то есть снимаете с огня, да, то есть вы оставляете. И на следующий день Доминик просто завтра днем его чуть-чуть разогреет, да, уже поставит перед обедом, да, то есть мы уже это будем кушать на обед. On a oublié, alors j'ai oublié de mettre, effectivement, он забыл положить чеснок. J'ai oublié 2 ingrédients. Tu m'as mis où le bouquet garni? C'est ça. Он забыл букет гарни и забыл чеснок. On a le bouquet garni à mettre et nous avons aussi, là il y a aussi à mettre, d'accord? Voilà. Voilà, le bouquet garni que je plonge dedans. Voilà. Voilà. Chose importante, quand la viande sera cuite, donc après, une fois qu'elle est cuite, vous enlevez le bouquet garni, s'il vous plaît. Vous le laissez pas dedans. Как только мясо будет у вас готово, вы вылавливаете этот букет гарни, то есть вы не оставляете его там. C'est uniquement pour la cuisson. Это только действительно для готовки используется. Donc on va regarder ensuite. J'en étais où moi d'ailleurs? J'en étais où? Donc, 60 minutes. Après, après, je vais vous montrer comment voir comment je dirais. Constater que la viande est bien cuite. Как понять, что у вас мясо готово? Cuite, pas trop cuite, attention. То есть не очень, да, то есть не переваренное, да, то есть не как бы переготовленное, а именно готовое. De toute façon, il faut remuer régulièrement. То есть действительно нужно смотреть, в принципе, постоянно, перемешивать, если что-то такое. Травки это тмин и это лаврушка. Voilà, il faut remuer régulièrement et s'assurer qu'il y ait toujours que la viande soit bien noyée comme ça. Всегда проверяйте, чтобы мясо у вас постоянно было в жидкости. Important, d'accord? Это очень важно. Voilà. Alors comment savoir si sa viande elle est prête ou pas? Какие ароматы, я не могу уже. Vous allez prendre un morceau de viande. То есть, как понять, что у вас мясо готово? Вы берете ваше мясо. Конечно же, оно сейчас еще не готово. Et si avec une fourchette, то есть, если vous arrivez à le détacher la viande, буквально вилочкой можете его оттянуть, sans couper, hein, d'accord? Без ножика, да, то есть, оно действительно у вас готово. C'est qu'elle est cuite, d'accord? Nous sommes d'accord? Oui. Bon, de toute façon, au bout d'une heure, de toute façon, vous ferez un essai, vous sortirez la viande. То есть, после часа готово. После часа готовки вы смотрите, готово ли у вас мясо вот таким вот методом. Если оно еще не готово, вы продолжаете его немножко, да, то есть на маленьком огне готовить. Если все готово, все вы выключаете и оставляете это до завтра. То есть завтра вы уже сможете его разогреть и уже кушать. Alors, pour servir avec des pommes de terre. Для сервировки, да, как гарнир картофель. Il y a du jus, il y a de la sauce, donc. Потому что здесь очень много соуса. Также мы можем с рисом подавать, можем подавать с пастой. То есть, в принципе, если вы хотите с овощами тоже, зеленую фасоль можно добавить. Но, в принципе, с картофелем очень хорошо, особенно с картофелем именно вареным. Bon, après vous pouvez
après, vous pouvez goûter la sauce avec une cuillère pour voir si c'est suffisamment salé ou То pas. есть вы можете также, как только у вас мясо будет готово, попробовать ложечкой соус, ну, точно ли нормально посолено, поперчено, да, то есть, если что, немножко подперчить и подсолить. D'accord. Donc, pour la cocotte minute, parce qu'on n'a pas appelé cocotte Oui, minute, cocotte minute, la durée de cuisson est moins longue que quand c'était То un есть, peu dur. когда у Forcément, вас вот такая кастрюлька кокот минют, то есть она с давлением, да, то есть под крышкой готовится более быстрее, то есть действительно там получается все это быстрее. C'est combien de temps? Bah là, en fait, le cocotte minute, vous êtes 45 minutes à 50 minutes. Где-то 45 минут Quand c'est un peu ориентировочно. doux comme ça, il faut compter 1h20 à peu près, 1h20 de cuisson. 1h, 1h20. А вот когда получается у нас просто обычная кастрюля, и мы с вами, да, то есть вот на маленьком сейчас огонечке уже поставили, то есть в принципе все время занимает где-то час 20. C'est quand même ça, par rapport à la cocotte minute, c'est quand même un Это feu не doux. Un feu doux. Il faut супа, vraiment faire это mijoter. именно традиционное блюдо, то есть это говядина в бургундском вине, то есть она получается очень мягкая, она будет таять во рту, и в принципе ее как раз вот с картофелем, с рисом очень Et хорошо maintenant, j'ai le сочетается. droit de faire des Он говорит, а теперь у меня есть право закончить мой бокал. За ваше здоровье. Надеюсь, что рецепт вам понравился, и вы его в ближайшее время приготовите. И мы будем рады, если вы будете выкладывать свои творения, отмечать нас. Я буду показывать Доминику, да, то есть он будет очень счастлив видеть творение вашими руками. Attention, je vais faire comme ça. Hop. Voilà, comme ça, c'est bien. Parfait. Bon, bah voilà, on a fait le bœuf bourguignon. J'espère que ça vous a, Да, vous a plu. Доминик говорит, ну что, мы сделали с вами говядину в бургундском вине. Надеюсь, что вам понравилось. C'est чуть-чуть de France. Да, это немножко Франции у вас дома. Пока мы сидим на карантине, то есть действительно, вот француз у вас дома практически готовит. А вот santé. Merci. Merci beaucoup. Следующий эфир именно посвященный кухне Франции будет в воскресенье в 12 часов по Москве. Правда, не в моем блоге, а в блоге Git Club. Мы будем готовить в прямом эфире суп доньон, луковый суп. Я уже ингредиенты выкладывала в сторис. Да, то есть если надо, кому-то пишите в директ, я еще раз отправлю, чтобы можно было готовить вместе. Ну что? Je vais remettre tout habillé dimanche alors. Ну что, спасибо большое, что были с нами. И хорошего вам дня. Bonne journée à tous. Oui, bonne journée, bah oui, bien sûr. Merci beaucoup. Спасибо большое. Спасибо. Vous êtes incroyable. Vous êtes très bon. Oh, c'est facile, c'est très facile à faire. Vous l'aurez fait une fois, après vous allez après tout seul. Спасибо. Да, нужно, конечно же, быть на позитиве. Ну что, друзья, хорошего вам дня, и я надеюсь, что действительно рецепт вам понравился, он действительно очень легкий, вы сможете его приготовить абсолютно спокойно дома и без нас, и это действительно будет очень вкусно. Все. Пока-пока. До скорых встреч. И хорошего аппетита вам. Бизу-бизу. Пока-пока.